одно прекрасно на нашей планете, когда счастливы и взрослые, и дети. Мы разные, вера, цвет кожи и глаз, но все же мы очень дружны. В этом мире многое, что окружает нас, но права свои знать мы должны. Ты будто в круге сидишь и не знаешь, какое право у взрослых, какое право твое. Лишь на помощь к себе ты взываешь, чтобы указали тебе направление свое. Мир прав огромен, весь его уж не запомнить. Должны об основных правах тебе мы рассказать и попытаться к жизни с правом подготовить. Ты только приготовься все запоминать. Право на имя и гражданство. Право на семью. Право на бесплатную медицинскую помощь. Право на отдых и досуг. Право на посещение школы. Право на равенство. Право на собственное мнение. Право на свободу выражения своих мыслей. Право на получение информации. Право на защиту от насилия и жестокости. Право на дополнительную помощь со стороны государства, если есть особые потребности. Право на защиту от информации, пропаганды и агитации, наносящих вред здоровью, нравственному и духовному развитию. Дети, находящиеся в трудной жизненной ситуации, имеют право на заботу и защиту со стороны государства. Я имею право быть черным и белым. Я имею право быть ловким и смелым. Ты имеешь право иметь свое имя. Ты имеешь право быть просто любимым. Мы имеем право на всем белом свете. Мы имеем право. Мы дети.